боксе есть черта, которую нельзя увидеть. Она не нарисована мелом на канвасе и не обозначена в контрактах. Но каждый, кто переступает канаты, знает, за этой чертой свет гаснет навсегда. Сегодня мы не будем говорить о триумфах. Мы спустимся в подвал человеческой памяти, туда, где эхо финального гонга звучит десятилетиями. Это хроника 4 жизней, разбитых вдребезги за один вечер. Это анатомия момента, когда спорт превращается в жертвоприношение. Вы на канале Стира Спорт. Добро пожаловать в индустрию боли. Чтобы понять трагедию Рэя Манчини, нужно знать, чью мечту он нес на своих плечах. Его отец, Ленни Манчини по прозвищу Бум-Бум, был топовым легковесом 40-х. Его ждал титул, но вместо ринга он получил осколок мины во Франции. Рэй взял имя отца, взял его стиль и его незаконченную миссию. Он был идеальным героем для телеэкранов. Итальянец из рабочего городка Янгстаун, искренний, яростный и бесконечно преданный семье. Его удары были наполнены не злобой, а желанием вернуть отцу долг, который забрала война. Но ринг — это место, где добрые намерения часто ведут в ад. К ноябрю 82-го Рэй был на вершине. Он только что завоевал титул, разбив Артура Фриеса. Впереди была легкая, как всем казалось, защита против неизвестного корейца. Дук Куким не должен был стать угрозой, но у него был свой долг. Перед боем он написал на абажуре настольной лампы «Жить или умереть». С первого раунда стало ясно – это не спорт, это война на истощение. Манчини вкладывал в каждый удар всю мощь своих предков, но Ким возвращался снова и снова. К 13-му раунду лицо корейца превратилось в кровавую маску, но его глаза все еще искали цель. В начале 14-го раунда Манчини нанес тот самый правый кросс. Ким упал. Его голова ударилась о канвас с глухим звуком, который позже назовут погребальным звоном старого бокса. Ким поднялся, шатаясь, держась за канаты, но это было уже не тело атлета. Это был рефлекс умирающего зверя. Судья остановил бой, но было слишком поздно. Через 4 дня Дук Куким ушел, а следом за ним произошла серия новых трагедий. Мать Кима и судья того поединка покончили с собой, не вынеся груза вины. Рэй Манчини остался 1 на 1 с призраками. Он пытался вернуться, пытался убедить мир, что Бум-Бум все еще здесь. Но на самом деле он оставил свой инстинкт убийцы на том самом канвасе в Лас-Вегасе. В следующих боях Рэй стал другим. Он больше не шел на риск. Он боялся нанести сопернику непоправимый вред. Он больше не был прежним. В истории бокса было много быстрых бойцов, но Мелдрик Тейлор был самой молнией. В 84-м он взял золото Олимпиады в 17 лет, став самым молодым чемпионом в истории США. Его руки двигались быстрее, чем человеческий глаз мог зафиксировать удар. К марту 90-го года он казался совершенным атлетом. Непобежденный, дерзкий, с реакцией испуганной кобры. Его ждал супербой против великого Хулио Сезара Чавеса. Это была битва двух миров. Божественный талант Тейлора против гранитной воли мексиканского идола. Мелдрик вышел в ринг, чтобы доказать свою гениальность, не подозревая, что этот вечер станет концом его прежней жизни. 11 раундов Тейлор творил историю. Он перебивал Чавеса, он танцевал вокруг него, он вел на всех судейских записках, он казался неуязвимым. Но за этим блеском скрывалась страшная цена, которую его тело начало выплачивать с каждым пропущенным ударом в корпус. Каждый удар Чавеса был вложением в будущую инвалидность Мелдрика. Мексиканец не просто бил, он методично ломал механизмы внутри тела Тейлора. В последнем раунде Тейлор уже не видел соперника. Его лицо превратилось в сплошную гематому, а легкие горели от нехватки кислорода. За 2 секунды до конца поединка он упал. Он поднялся, но когда рефери Ричард Стил посмотрел ему в глаза, он увидел там только пустоту.
Остановка боя за миг до триумфа стала началом бесконечного падения. В тот вечер Тейлор оставил в ринге не только статус чемпиона. Он оставил там свою речь, свою координацию и свой разум. Его тело превратилось в тесную тюрьму. Великий гений стал тенью, бормочущей невнятные слова о несправедливости. 2 секунды стали его приговором. Джеральд Макклеллан по прозвищу Джи-Мен был продуктом легендарного зала Кронг. Это был хищник, заточенный только под одну задачу – полное уничтожение. Он обладал пугающим сухим ударом, который выключал свет мгновенно. 29 нокаутов, 20 из которых в первом раунде. Его жестокость была не спортивной, а какой-то древней, почти первобытной. Он выходил в ринг с намерением не просто победить, а раздавить волю и тело того, кто стоит напротив. Тренеры вспоминали, что в спаррингах он был страшен даже для тяжеловесов. Макклеллан не боксировал, он казнил. В 95-м он отправился в Лондон, чтобы встретиться с Найджелом Беном. Весь мир ждал столкновения 2 поездов. Джеральд был уверен в своей неуязвимости. Он приехал забрать еще одну душу, не подозревая, что этот поезд уедет в один конец. Туда, где навсегда исчезнут все звуки и краски этого мира. Бой превратился в кровавую мясорубку. В 6-м раунде самый пугающий нокаутер мира начал постоянно моргать. Его внутренний компьютер не выдержал перегрузки. Внутри головы уже рос сгусток крови, отключавший его от реальности. В 10-м раунде Джеральд просто опустился на колено. Он перестал видеть и слышать этот мир. Итог той войны – кома и вечная жизнь в полной темноте. Тот, кто хотел забирать души в ринге, оказался заперт в собственном теле. В комнате Джеральда теперь всегда тихо. Тишина, которую он купил ценой своей великой и страшной карьеры. Сальвадор Санчес не был похож на типичного мексиканского рубаку. Он был холодным интеллектуалом ринга. Идеальная машина с бесконечным запасом выносливости и пугающим спокойствием в глазах. К 23 годам он уже был легендой. Он заставил замолчать дерзкого Вильфреда Гомеса и дважды защитил свой трон в эпических битвах. Казалось, Санчес – это атлант, который будет держать на своих плечах полулегкий вес десятилетиями. Он не просто побеждал, он забирал у соперников надежду. Август 82 года. Ночное шоссе недалеко от Керетаро. Сальвадор любил скорость так же сильно, как и идеальный тайминг в ринге. Его белый Porsche 928 летел сквозь тьму навстречу новому утру. Один неверный маневр, один грузовик, возникший из ниоткуда, один удар, и история самого одаренного боксера эпохи оборвалась мгновенно. Мир бокса вздрогнул. Сальвадору было всего 23 года. Он ушел непобежденным, на самом пике своей физической и ментальной формы. Судьба забрала его раньше, чем ринг успел оставить на его лице хотя бы один глубокий шрам. Манчини, Тейлор, Макклеллан, Санчес. Лишь несколько глав в огромной книге, которую страшно дочитывать до конца. Но мы обязаны помнить их имена. Не за их титулы, а за ту цену, которую они заплатили за наше право прикоснуться к вечности. Ведь в тишине, которая наступает после последнего гонга, всегда слышны чьи-то разбитые мечты. Вы были на канале Стира Спорт. До встречи в ринге.